Всем привет! Пришло время менять масло. Я всегда заливаю масло 1060 Castrol. Вот, первая цифра 10 это температура, минусовая температура, то есть до какой температуры минусовой может масло не застывать. А вторая цифра 60 это максимальная температура, то есть чем выше вторая цифра, тем большой температуры выдерживает масло. Вот. И соответственно, чем выше первая цифра, тем застывание масла быстрее. То есть смотрите, если вы живете где жаркий климат, желательно брать последнюю цифру, чтобы была больше 50-60. Вот у нас, так как летом температура достигает 50 градусов по Цельсию, 50-55 даже, если не совру. Вот, поэтому я беру 1060 масла, чтобы жаркую погоду летом двигатель, то есть масло не теряло свои свойства, вот, было густым. Но так как сейчас вот зима наступила, обычно я зимой не меняю масло, то есть 1060 оно у меня как есть. В этом году я решил попробовать действительно зимнее масло, чтобы вязкость была меньше. То есть я купил в этот раз 5,50, 5,40, извиняюсь. Вот. А почему я так решил? При запуске утром на холодный двигатель стучат гидрокомпенсаторы. То есть летом на масле 1060 гидрокомпенсаторы не стучат. А вот наступают холода, стучат. Но это естественно, да, масло густое. Пока оно нагреется, станет жидким, стучат гидрокомпенсаторы. Вот сейчас я это и хочу проверить. Действительно ли вязкость масла влияет на работу гидрокомпенсаторов. Давайте вот сейчас посмотрим. Так, температура воздуха у нас плюс 5. Так, вот, ну, при такой температуре, в принципе, тоже раньше стучали гидрокомпенсаторы. Я сегодня вот заменил масло. Ну что ж, масло я залил вот это вот Castrol 5,40. Такой вот. Ну что ж, заведем двигатель, послушаем, будут ли стучать гидрокомпенсаторы. Вот, как вы слышали, гидрокомпенсаторы не стучат. Но это еще надо утром на холодный проверить. Я, в принципе, приехал 5 часов назад. Двигатель, возможно, еще не остыл как надо. Вот сейчас ночью будет уже минусовая температура. Вот и утром еще попробую завести прям на холодный двигатель. Если действительно также не будут стучать гидрокомпенсатор, значит, ребята, надо зимой заливать более жидкое масло. Но еще это означает то, что если у кого-то даже летом стучат гидрокомпенсаторы, скорее всего можно попробовать залить жидкое масло. Это у нас 0,30. Это самое жидкое 0,30. Соответственно, цифры сами засигают. Или 0,40. Вот. У меня, кстати, на Mitsubishi Galant тоже залито 10,40. 10,40 и гидрокомпенсатор стучать. Я туда попробую залить 0,30.
И посмотрим, перестанут ли стучать гидрокомпенсаторы на холодный запуск двигателя. Вот. Ну все, завтра утром заведу машину и послушаем, как будут работать гидрокомпенсаторы. Наступило утро. Посмотрим, температура какая у нас. +2. Давайте посмотрим на холодную. Будут ли стучать гидрокомпенсаторы. Конечно, чуть-чуть огорчила меня эта ситуация. Стук гидрокомпенсаторов есть. Чуть-чуть, кстати, да, чуть-чуть, главное. В принципе, он уже... кстати, вот уже прошел звук, стук этот. Значит, ребят, надо зимой все-таки заливать более жидкое масло. Вот. И если сейчас на +2 все равно есть стук, наверное, надо попробовать залить 0,20, даже, по-моему, есть такое масло 0,20. Ну, по допуску надо, кстати, да, ребят, смотрите по допуску на ваш двигатель. В интернете посмотрите, да, допуска, есть ли такого масла для вашего двигателя. Вот. И я смотрел на BMW, есть допуск 0,30, то есть можно заливать 0,30 на М50 двигатель. Поэтому попробуем уже залить 0,30, или же все-таки, если это тоже не поможет, значит забили с гидрокомпенсатор, но навряд ли, уже сколько лет, 400 тысяч машин отъездила, только на холодных стучит гидрокомпенсатор. Все, звук пропал, то есть это минуты 2 раньше, когда было масло 1060, все 5-10 минут тарабанило по сильному. Вот, значит, заливайте зимой более жидкое масло. Вот, все, всем удачи.